ребята, это срочное включение. Короче, сейчас 99 ночей все игроки. Там есть все прям вот. И вот такие радостные играют на одной. Один я, блядь, тут страдать его. Не могу я подключиться и все. Вот. Если вы сейчас это смотрите видео без звука, значит у меня ошибка. Я не могу даже поиграть ни во что. О. Вот это вот как его, что? Нажимаю, конечно, все. У нас появляется вот такое. Я не знаю, что тут уже нет. Если вы знаете, то напишите тут в комментах. Так, чтобы это вот так вот сделайте снова. И все. Все не хочет это делаться. Кстати, я пробуду все. Пойду как. Да давай это ладно. Вот как не понимать? А? Твой дебил, это сила. Значит, наверное, тоже попробуем. Нубик, я просил тебя спасти. Загрузка.
Всем приветик, с вами я, Влад. Roblox больше не будет лагать! Лайк, если тебе больше 6 лет! В Roblox появилась возможность сделать игру плавней, и играть станет намного легче! Чтобы это сработало, обязательно подпишись далее! Заходи в настройки и нажимай вот сюда! И все, теперь Roblox не будет лагать! Самые дешевые робоксы на Airbase. Проблемы Роблокса и как их решить, первая часть. Привет! Сегодня я тебе покажу, как решить эту проблему. Суть проблемы в том, что игрок не может зайти в большинство режимов. Чтобы это исправить как на телефоне, так и на ПК, нажмите на 3 точки, на настройки и на 4-ю кнопку. Далее, если вы видите, что у вас стоит All Ages, переставляйте на 13+. Проблемы Роблокса и как... Blocks World останавливает.
Меня это уже бесит.
Ребят, интересно. Скелет хотите? Да, я себя уже заск. Дальше это с таким охотником похоже. Я дядя. Ты захочешь возьму такой. Погнали, пить все. Давай, давай. Чувак, вот здесь ты нихуя. Где сидели? Вот это. Ладно, лучше бы ты давал влазы. Ответский. Я еще тут деревья повалил. Я лег, я супер. Все, ребята. Ребят.
если мне такой топорик, я вот таких наделаю, что тебе даже в снах не снилось. Зачем бы я их оставил? Кто победил? Я победил. Понял. Хуя. Что, ладно попытался победить? Нихуя. Я 34 раза было. Ну давай, вот. Да, ну ничего не пишет. Да, я уже знаю. Наверное, ты тогда будешь.
Go. That's
ребят. Там залатали. Короче. Угу. Так, ладно.